слишком положительно, тоже нельзя. Это был трудный ученик, ученик своеобразный. Но, тем не менее, когда он перешел уже в четвертую школу, то есть он занимался спортом, метанием ядра, да, у него поменялось представление вообще о жизни. Почему? Он стал тренером, стал на место учителя, и уже когда приходил к нам в класс на встречи, всегда говорил о том, что нужно слушаться учителей, потому что сам стал учителем. В Мариуполе достаточно сильно начинают забывать о тех мариупольцах, которые отдали свою жизнь за свободную Украину. В принципе, забывают за мариупольцев, которые сейчас служат в составе армии Украины в целом. И нам нужно давать понимать молодежи, что мариупольцы принимают непосредственное участие в антитеррористической операции. Ядро дійсно був в Азові ще з періоду формування для нашого підрозділу і зарекомендував себе як справжній воїн, як справжній патріот своєї країни та міста. На жаль, його життя закінчилось в такому молодому віці. Так сталося, бо між власним життям та добробутом рідного краю він вибрав друге. Та в нас залишилася слава та пам'ять про цього кремезного хлопчина. І я вважаю, що саме на цій пам'яті ми повинні виховувати наші покоління.